Феликс Мендельсон – выдающийся немецкий композитор, известен также как виртуозный пианист и дирижер. Феликс прожил недолгую жизнь, но оставил после себя богатое творческое наследие, среди которых были скрипичный концерт ми минор, увертюра к спектаклю «Сон в летнюю ночь» и всеми известный свадебный марш, который на все времена стал хитом номер один. Помимо музыки, Мендельсон очень любил рисовать и прекрасно владел карандашом и акварелью. В его письмах родным и друзьям можно было часто заметить маленькие рисунки или юмористические записи, что следовало об остроте ума и веселом нраве. Однако у Мендельсона есть еще одна заслуга. Он заново открыл человечеству творчество великого Баха, которое было забыто на целых 100 лет. В мае 1829 года в Певческой академии Берлина прошло первое со времен кончины Баха представление произведения «Страсти по Матфею», где Мендельсон был дирижером. Впечатление, которое оказало на зрителей это произведение, было настолько мощным, что Академия приняла решение об ежегодном вступлении его в репертуар, а Мендельсон получил всеобщее одобрение и признание. Сейчас я хочу исполнить вам пьесу из знаменитого цикла «Песни без слов».